Здравствуйте, дорогие подписчики, просто любители ютуба. Многие хотели, чтобы мы продемонстрировали, как работают иридиевые свечи. Я заказал в Китае иридиевые свечи на автомобиль. Мы их как раз проверим и протестируем. И еще у нас появились свечи фирмы LCA для автомобиля Lanos. И Balaton Electro. Посмотрим, как они себя поведут. Это из семейства дешевых свечей, дешевый сегмент. Сейчас продемонстрируем, как они будут работать. Для начала проверяем иридиевые свечи. Взяли сразу с собой мультиметр. Проверим сопротивление, какое имеют свечи. Выглядит свеча довольно-таки достойно. Вот видно ее номер. Это под 16-клапанный двигатель. Ну, при желании можно ставить и на 8-клапанный. Просто ключ свечной на 16. Проверяем ее сопротивление. Сопротивление проверяется вот так. Многие спрашивали. Одна сторона ставится там, где у вас электрод будет одеваться, провод свечной. Второй ставим там, где у нас будет заканчивается электрод. Как видим, на иридиевых свечах сопротивления нету вообще. Тестер работает, а сопротивления нет. Поэтому я говорил и повторяюсь, иридиевые свечи под нулевые провода не подходят. У них совсем другой принцип работы и действий. Сейчас проверяем, какое она выдержит напряжение. Зазор у нас стоит на иридиевых свечах 0,8. Выставленный из завода. Зазор 0,8. На коробочке не написано, но зазор имеет 0,8. Можно, в принципе, проверить дедовским способом, щупом. Вот у нас 0,8. Зазор 0,8. Четко. Проверяем, как она себя покажет. Если смотреть по таблице, зазор 0,8. В отличном состоянии у нас должно держать 7 атмосфер быть искра. Смотрим, что у нас получается. Повторяюсь, свечи китайские. Заказаны были на AliExpress. Посмотрим, как они себя поведут при тестировании. Головка здесь у нас на 16. Затягиваем. Надеваем. Включаем розетку. Смотрим без давления. Видим, отличная искра. Теперь поднимаем давление. До предписанных 7 бар. Сейчас падает, подтянем. Выставляем давление даже чуть больше 7 бар, смотрим, есть искра у нас или нет. Как видим, искра отличная. Поднимаем давление до 8 бар. (8 бар). Смотрим, есть искра или нет. Видим, искра отличная. Поднимаем давление до 9 бар.
Смотрим. Искра начала пропадать. Ну, еще есть. И говорит о том, что свечи, хоть и говорит о том, что свечи китайские, но довольно-таки в хорошем состоянии. Сейчас проверяем остальные и в конце скажу вердикт, чтобы не занимать ваше время. Вот вторая свеча, 8 атмосфер. Тест прошла. Включай. Третья свеча, 8 атмосфер. Тест прошла. Вот эта свеча чуть хуже. Четвертая из этих четко держит 7 атмосфер. Поднимаем еще раз до 8. Атмосфер, ждем. Видим, искра теряется немножко. Но на 7 четкая искра. Тест прошел. Что можно сказать по поводу китайских свечей? За такие деньги покупались они грубо за $20. Свечи себя хорошо показали. Поставим их на автомобиль, посмотрим, как они покажут себя со временем и километражом. Дальше проверяем свечи, которые у нас есть дешевые на тест. Это фирма LCA. Свечи для Ланоса. Проверяем, как они себя поведут под давлением. Сразу проверяем зазор. 0,8. Не влазит. 0,7. Зазор стоит 0,7. Поднимаем зазор до 0,9, так как должно быть на Ланосе. Ноль девять зазор. Проверяем их на сопротивление, чтобы понимать, можно их ставить вообще к Ланосу или нет. Видим сопротивление 4,79. Кстати, по сопротивлению неплохо. Проверяем, как они поведут себя без давления и под давлением. Без давления искра есть, хоть и гуляет в сторону. Посмотрим, как покажет себя под давлением. Напоминаю, если давление у нас зазор 0,9, давление должно быть 6 атмосфер. Проверяем на 6 атмосферах. Смотрим. Как видим, свечи не прошли свой тест. Посмотрим, если давление так как это отличное у нас. Посмотрим, если как минимальное рабочее, это у нас 4,5 атмосферы. Выставляем 4,5 атмосферы. Проверяем. Ну, 4,5 атмосферы выдерживают. Что можно сказать за эти свечи? Дешевые свечи.
дешевый результат. Тест они по-хорошему не прошли. Свечи у нас называется фирма LCA. Номер сейчас я вам покажу. Такие свечи покупать не стоит. Вот так вот. LCA. Вот ее номер. Да, сопротивление у них есть. Но параметры, те, которые должны быть, эти свечи не выдерживают. Поэтому такие свечи я вам не рекомендую покупать. Посмотрите первую часть ролика, там я рассказываю, какие свечи хорошие. И еще у нас дешевые свечи Balaton Electro. Тоже проверим, как они себя поведут. На вид выглядит неплохо. Проверяем на сопротивление. Сопротивление еще раз проверяется. Сюда электрод и на центральный электрод. Видим, сопротивление есть. 4,68. По сопротивлению неплохо. Смотрим, как она себя покажет под давлением. Закручиваем. Смотрим без давления. Искра есть. Теперь даем давление. Слабенько. Еще. Я не проверил сразу зазор. Сейчас мы глянем, под каким давлением работает. А потом проверим зазор. Выставляем 6 атмосфер. Смотрим. Искра есть. Сейчас еще поджимаем. Плохо держит. Бывает, что дешевые свечи пропускают через изолятор. Это тоже не годится, поэтому свечи должны держать давление и не падать. Выставляем 6 еще раз. Смотрим. Искра есть. Добавляем до 7 атмосфер. Ну, видим, что искра уже начинает пропадать. То есть только лишь при 6 атмосферах есть искра. Сейчас посмотрим, какой у нас зазор, и поймем, есть ли смысл. Думаю, зазор здесь где-то 7, наверное, от силы будет. Да, зазор 0,7. У нас должно было быть при зазоре 0,7 9 атмосфер давления должны свечки держать. Свечки не прошли тест. Свечка выглядит вот так вот. Написано Balaton Electro. Ее номер. Номер, кстати. Свечи у нас Balaton Electric. Выглядит вот так. Видно? Видно? Номер совпадает по НЖК маркировке. НЖК обычно так маркирует свои свечи. Вот такие свечи брать не стоит. Тест они не прошли. Не свечи дешевые. Стоят они где-то до 100 гривен за комплект. Выглядят они вот так.
Я такие свечи покупать не рекомендую. Ни эти, ни эти. Провалились полностью. Не выдерживают своих параметров. Свечи, которые мы заказывали в Китае, иридиевые, показали себя с хорошей стороны. Я оставлю ссылку в описании. Если кого-то заинтересует, на Алиэкспресс, пожалуйста, можете заказать. Спасибо, что смотрели это видео. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите в комментариях, задавайте вопросы. Всегда будем на них рады вам ответить. До новых встреч!